меня с самого детства, у меня был пес, его звали Рыжик. Ему было 40 лет. Это была собака, которая жила на балконе, блядь. Он... 40 лет? 40 лет Собаки ему было. столько не живут. Он жил, Столько блядь, людей жило 100%. некоторые. Вообще дикий пес. Ну, то есть не дикий, он жил на балконе только. Он не ходил по квартире, ни с кем не общался. Мы утром просто дверь открывали, он уходил гулять. Вечером он лапкой скребся, и он возвращался, Слушай, шел на вполне балкон. возможно, что вам на 20-м году другая собака пришла. Другой пес. Слушай, может быть. Но он вообще... У меня был одновременно с этим Рыжиком еще боксер, блядь. Классная собака. И вот Рыжик постоянно с ним дрался, блядь. Вот просто с боксером, бойцовской собакой. А как это? Там 3 раунда, 5 раундов? Как в любительском? Ну, чаще или- всего пизды получал Рыжик и убегал, блядь, от страха, Такое потому ощущение, что это был вообще не собака. Может, это был какой-нибудь мужик, который просто шил вас на балконе, все думали, собака.